Друзья, если вам нравится контент, ставьте лайки, подписывайтесь. Ваша поддержка очень помогает каналу в продвижении. Операторы службы спасения знают. Самый страшный звонок – это не истошный крик жертвы, не рыдание над остывающим телом и не оглушительный грохот выстрела, разорвавший дверное полотно. Самый жуткий вызов – тот, в котором на другом конце провода повисает абсолютная, плотная, почти осязаемая тишина. В ней, затаившись в цифровых узлах коммутатора, может скрываться все, что угодно. Последний прерывистый вздох умирающего, беззвучное торжествующее дыхание убийцы, который еще не покинул залитую кровью комнату, или призрачный, невозможный отголосок того, кто по всем законам природы уже не должен иметь возможности говорить. Меня зовут Ева. Я отдала работе в службе 911 12 лет своей жизни. Первые 10 из них прошли в Чикаго, в вечном оглушительном мегаполисе, где криминальные сводки напоминали бесконечную хронологию локальной войны, а человеческие трагедии были поставлены на бездушный конвейер. Последние 2 года я провела в маленьком, богом забытом городке на севере страны, куда перевелась в слабой, отчаянной надежде забыть пережитое. Не забыла. Прошлое не стирается переводом в другой филиал. Оно лишь глубже пускает корни под черепной коробкой, дожидаясь своего часа. Моя работа проста по своей сути и невыносима по содержанию. Я принимаю входящие вызовы, мгновенно квалифицирую степень угрозы и отправляю по адресам патрульные экипажи, бригады скорой помощи или пожарные расчеты. Через гарнитуру я изо дня в день слышу, как люди задыхаются, захлебываются собственной кровью, сходят с ума от горя или, наоборот, совершают безумные, не поддающиеся логике поступки. За годы службы мне казалось, что моя психика покрылась непробиваемым слоем ментальной брони, что я видела и слышала абсолютно все, и меня больше невозможно напугать. Я жестоко ошибалась до той ночи, когда система приняла звонок, разделивший мою жизнь на «до» и «после». Если вы тоже работаете в структурах экстренных служб и дорожите остатками своего душевного спокойствия, не читайте дальше, закройте эту страницу. Если вы обычный человек, далекий от работы с чужой болью, прочитайте, вникните и навсегда запечатлите в памяти. Некоторые телефонные номера таят в себе скрытую архитектуру, и их категорически нельзя набирать дважды.
Часть первая. Звонок. Шла унылая, промозглая суббота. Часы на стене диспетчерской показывали ровно 3 часа ночи. В помещении я находилась в полном одиночестве. Напарник ушел на длинный перерыв, и единственным звуком в комнате было тихое гудение вентиляторов системного блока, да мерное шуршание кондиционера. Я лениво потягивала остывающий горький кофе из своей любимой синей кружки и безучастно всматривалась в мерцающий экран монитора, где отображалась пустая интерактивная карта нашего округа. Северный городок спал глубоким, мертвенным сном, скованный ледяным ночным туманом. Вызовы в такие часы были редкими и предсказуемыми. Банальная пьяная потасовка у круглосуточного бара на заправке. Одинокий старик, у которого подскочило давление после тяжелого дня. Или очередной влюбленный подросток, наглотавшийся копеечных таблеток из родительской аптечки в надежде привлечь к себе внимание. Рутина, не вызывающая никаких эмоций, кроме легкой зевоты. Ровно в 3:17 на пульте вспыхнул багровый индикатор. Раздался резкий электронный сигнал входящего вызова. Я по привычке поправила оголовье гарнитуры, кликнула мышкой по иконке приема и произнесла заученную до автоматизма, выверенную годами фразу: «Служба 911, что у вас случилось?» В ответ не донеслось ни звука. Потянулись долгие, вязкие секунды. 1, 2, 3. На 4-й секунде я уловила странный фоновый шум. Не обычные помехи сотовой вышки, а глубокий, глухой, вибрирующий гул, словно где-то далеко работал мощный промышленный трансформатор или подземная турбина. На 7-й секунде из динамика раздался голос: «Я в аду». Голос был мужским, не старый, но и не юношеский. В нем не было ни паники, ни истерики, ни слез. Он звучал пугающе спокойно, ровно и монотонно. Так разговаривают люди, которые уже прошли через точку невозврата, увидели нечто запредельное и полностью лишились способности испытывать привычный человеческий страх. Я на секунду замялась, решив, что это очередной глупый розыгрыш или бред сумасшедшего, но профессиональный протокол требовал продолжать диалог. «Извините, повторите, пожалуйста, что вы сказали. Вы утверждаете, что находитесь в аду?» «Да». Без тени колебания ответил мужчина на том конце провода. «Я набираю 3 цифры 911. Уже не знаю, сколько времени. Здесь нет солнца, нет часов, нет смены сезонов. Сутки, столетие, год. В этом месте напрочь отсутствуют концепции времени. Я просто бесконечно нажимаю кнопки на панели и надеюсь, что когда-нибудь, хотя бы раз, прорвусь сквозь этот проклятый шум и дозвонюсь. И вот, я слышу вас». Мои пальцы привычно легли на клавиатуру, открывая пустую карточку происшествия.
Пьяные и наркоманы в состоянии острого психоза часто бредили подобными образами, и моей задачей было просто выудить из него географические координаты. «Хорошо, сэр, назовите ваш точный адрес, пересечение улиц или любой ориентир поблизости. Я немедленно отправлю к вам помощь». Из динамика донесся тихий, сухой смешок, от которого у меня по спине пробежал неприятный холодок. «У моего адреса нет номеров и названий, Ева. Вы не сможете отыскать меня ни по одной спутниковой карте, ни по локаторам сотовых вышек. Меня больше физически не существует в ваших координатах. Меня стерли с вашей карты». Я замерла, так и не успев вбить в систему ни единого символа. Медленно убрала руки от клавиатуры. Внутри меня все сжалось от внезапного осознания. Я не называла своего имени. По внутреннему регламенту оператор обязан произносить только свой цифровой идентификатор, а на экране у абонента высвечивается исключительно общий короткий номер экстренной службы. «Как вас зовут, сэр, и откуда вы знаете мое имя?» Мой собственный голос стал заметно тише и тверже. «Меня зовут Майкл Корвин», — ответил голос, и в трубке снова на секунду загудел тот самый подземный трансформатор. «Раньше я жил в том самом городе, где вы провели 10 лет своей жизни, до переезда сюда, в Чикаго. Вы ведь прекрасно помните Чикаго, Ева. Помните ту безумную сырую весну?» Мои ладони мгновенно стали ледяными. Я почувствовала, как волоски на предплечьях приподнимались, реагируя на животный, подсознательный сигнал тревоги. «Откуда у вас эти данные? Кто вы такой?» «Вы лично принимали вызов от моей жены Дженнифер, когда я умирал». Спокойно, словно зачитывал прогноз погоды, произнес Майкл. «Это случилось 14 марта 2020 года. Она звонила вам 3 раза подряд, но вы не успели, Ева. Вы заполнили карточку, отправили патруль, но из-за пробок и путаницы с дублирующими переулками они добирались целых 20 минут, а мне хватило всего 5, чтобы полностью захлебнуться собственной кровью на кухонном линолеуме, после того, как тот ублюдок вогнал мне нож в горло». Моя левая рука потянулась к архивному серверу Чикагского департамента. Пальцы мелко дрожали, трижды промахивались мимо нужных клавиш. Я ввела дату 14.03.2020. Ввела фамилию Корвин. Экран моргнул и выдал старую, закрытую карточку дела. Вызов на Гартфилд-авеню, 2412. Мужчина, 43 года. Проникающее ножевое ранение шеи с повреждением сонной артерии. Заявитель Дженнифер Корвин, супруга. Констатация смерти в машине скорой помощи по пути в госпиталь Святого Луки. В графе «Диспетчер» стоял мой старый личный код. «Вы мертвы», — выдохнула я в микрофон гарнитуры, чувствуя, как реальность вокруг меня начинает медленно пошатываться. «Это какая-то чудовищная мистификация. Этого не может быть.
Мертвые люди не могут совершать звонки. Мертвые не звонят оттуда, куда их провожают ваши священники. Мягко пародировал голос. Из рая, где царит покой, действительно никто и никогда не возвращается. Но я звоню вам из совершенно другого места. Я звоню из самой бездны, из ада. Вы ведь верите в ад, Ева? Нет, отрезала я, хотя мой пульс уже зашкаливал за 100 ударов в минуту. Я верю в факты. Я при жизни тоже не верил, считал это метафорой, сказкой для запугивания грешников. В голосе Майкла впервые проступили интонации бесконечной, вековой усталости. А теперь я сижу в глухом пространстве без единого окна и двери. Здесь стены из липкой, холодной грязи, а пол выложен серыми, острыми камнями. И вокруг меня миллиарды таких же безмолвных сущностей, как я сам. Мы все стоим в этой вечной бордовой темноте и ждем. Ждем, когда кто-то из живых наберет правильную комбинацию, настроится на нашу волну и услышит нас. Вы первая за эти годы, кто поднял трубку и не сбросил вызов первые 3 секунды. Спасибо вам. Я нажала кнопку принудительного разъединения. Экран погас. В диспетчерской снова воцарилась тишина, но теперь она казалась мне враждебной, давящей и полной чужого присутствия. Часть 2. Расследование. Остаток смены прошел как в тумане. Я больше не могла пить кофе. Меня подташнивало, а каждый шорох за спиной заставлял меня вздрагивать. Как только часы пробили 8 утра и пришла дневная смена, я сорвала с себя наушники, схватила куртку и вылетела на улицу. Домой я не поехала. Я заперлась в своей машине на парковке. Достала личный ноутбук и через удаленный доступ, используя старые пароли, вошла в закрытую базу данных судебно-медицинской экспертизы Иллинойса. Мне нужно было рациональное объяснение. Возможно, это был брат-близнец погибшего или выживший убийца, который раздобыл аудиозаписи, или изощренный пранкер, взломавший сеть. Экран выдал полные результаты расследования 6-летней давности. Фотографии с места преступления, залитая темной кровью кухня, перевернутый стул, бледное лицо мужчины с глубокой раной на шее, свидетельство о смерти номер 994-32, заключение патологоанатома, акт о кремации тела в крематории Гринвуд. Майкл Корвин был мертв, превращен в пепел и запечатан в металлической урне. Тогда я сделала то, чего делать категорически не следовало. Я скачала оригинальный аудиофайл вызова Дженнифер Корвин от 14 марта 2020 года и запустила программу спектрального анализа звука, которой нас учили пользоваться при разборе спорных записей. Я наложила дорожку архивного вызова, где на заднем плане слышался хрип раненого Майкла.
на запись сегодняшнего ночного звонка. Программа обработала данные и вывела на экран два графика частотных характеристик. Они совпали на 99,8%. Тот же уникальный тембр, та же специфическая манера растягивать гласные, те же едва уловимые паузы между словами, обусловленные врожденной легкой аритмией. Это был он, живой или мертвый, но со мной говорил именно Майкл Корвин. Спустя 2 часа я уже стояла у дверей небольшого аккуратного коттеджа в тихом пригороде, куда, судя по базам данных, 2 года назад переехала вдова погибшего. Дженнифер Корвин открыла дверь не сразу. Это была уставшая, преждевременно состарившаяся женщина с глубокими тенями под глазами. Узнав, кто я такая, она сначала хотела закрыть дверь, но что-то в моем безумном взгляде заставило ее отступить и упустить меня на кухню. «Вы, должно быть, сошли с ума или ошиблись адресом», – тихо, но резко сказала Дженнифер, выслушав мой сбивчивый рассказ. Она судорожно сжимала в руках чашку с чаем. «Мой муж мертв, его убили 6 лет назад. Я сама опознала его тело в морге. Я сама закрывала ему глаза. Вы пришли сюда, чтобы поиздеваться надо мной. Зачем вы ворошите это?» «Послушайте меня внимательно, Дженнифер». Я наклонилась к ней через стол, понизив голос до шепота. «Я не сумасшедшая. Я лично прослушала и сравнила записи. Этот человек, кем бы он ни был, назвал мне такие детали вашего последнего вызова, которые физически не могли попасть в официальные отчеты полиции или статьи в прессе». Дженнифер замерла. Ее чашка со стуком опустилась на блюдце. «Какие детали?» «Он сказал, что вы звонили в 911 3 раза подряд. В материалах дела фигурирует только один. Первый – сквозной звонок. Но он упомянул, что ваш второй вызов внезапно оборвался, потому что вы выронили домашнюю трубку из рук, когда бросились на пол делать ему искусственное дыхание и зажали рану ладонями. Этого нет в бумажных рапортах. Об этом знали только 3. Вы – оператор на линии, то есть я и сам Майкл». Лицо вдовы мгновенно потеряло остатки румянца, став мертвенно-бледным под цвет кухонного гарнитура. Ее губы мелко задрожали. Что еще он сказал? Чего ему нужно от нас?» «Он утверждает, что звонил из ада», – ответила я, чувствуя, как дико и абсурдно звучат эти слова при дневном свете. И еще он сказал странную фразу, что мы, операторы экстренных служб, для тех, кто находится там, являемся своего рода дверями, что когда мы поднимаем трубку и начинаем по-настоящему вслушиваться в их голоса, мы невольно приоткрываем ментальные порталы, истончая границу между мирами. Дженнифер вдруг закрыла лицо руками и тихо, надрывно зарыдала. Ее плечи судорожно вздрагивали. «Он пытается вернуться. Господи, он все-таки пытается пробиться обратно!» Сквозь слезы запричитала она. «О чем вы?»
У него были какие-то психологические отклонения? Нет, Майкл не был психом. Она покачала форменной головой, вытирая слезы рукавом кофты. Но он всю жизнь был буквально одержим оккультизмом и потусторонним миром. Он скупал редкие трактаты по эзотерике, изучал феномен электронного голоса, пытался записывать шумы на пустые магнитные ленты, искал контакты с духами. Он всегда говорил, что если с ним что-то случится, он найдет способ подать знак через технику. А после его похорон в моем старом доме начали происходить страшные, необъяснимые вещи. Какие вещи? Я поддалась вперед. Сначала по ночам сами по себе включались телевизоры и радиоприемники. Из динамиков шел сплошной белый шум, сквозь который кто-то звал меня по имени. Потом в подвале начали раздаваться тяжелые шаркающие шаги, хотя дом был заперт на все замки. А однажды я зашла на кухню и обнаружила на плите старую чугунную сковороду, которую я давно выкинула. Она была раскалена докрасна, а на ней лежала свежая яичница. Но у яиц, у них полностью отсутствовали желтки. Вместо них была однородная полупрозрачная серая масса, пахнущая болотной тухлостью. После этого я собрала вещи и сбежала сюда, сменив номер телефона. Дженнифер подняла на меня полные ужаса глаза и мертвой хваткой вцепилась в мое запястье. Ее пальцы были сухими и горячими. «Не дайте ему прорваться, Ева! Пожалуйста, кем бы он ни был там, в этой темноте. Это больше не мой любящий муж Майкл. Это что-то другое, принявшее его форму. Не слушайте его. Я умоляю вас, больше никогда не отвечайте на этот вызов». Я аккуратно разжала ее пальцы, поднялась и вышла на свежий воздух. Я твердо решила, что на этом все. Я просто закрою для себя эту историю, спешу ее на галлюцинации и на усталость и постараюсь забыть. Я еще никогда так жестоко не ошибалась. Часть 3. Следующий звонок. Прошла ровно неделя. Мой внутренний предел прочности постепенно восстанавливался, и я почти убедила себя, что вся эта история – изощренная игра моего уставшего разума. И вот снова ночная смена. Снова за окнами диспетчерской клубится глухой северный туман, стирая очертания деревьев и фонарных столбов. На часах застыли те самые цифры – 3:17 ночи. На пульте управления с тихим щелчком загорелась багровая неоновая полоса входящего вызова. Экран монитора выдал надпись: «Номер не определен. Канал связи. Резерв». Мое сердце ухнуло куда-то вниз, в область желудка. Палец мертвой хваткой застыл над механической кнопкой сброса. Я знала, что должна нажать ее. Мой разум кричал об этом. Но какая-то чужеродная, непреодолимая сила, словно парализовавшая мою волю, заставила меня кликнуть по иконке приема. «Ева, вы все еще на посту. Я искренне рад, что не ошибся со временем».
Из наушников снова полился этот ровный, пугающе спокойный голос Майкла Корвина. Гул трансформатора на заднем плане стал заметно громче, а в нем теперь отчетливо различался тихий, едва уловимый треск рвущейся ткани. «Майкл, прекратите это!» – зашептала я в микрофон, оглядываясь на запертую дверь коридора. «Не звоните больше сюда, я ничем не могу вам помочь, вы мертвы, понимаете? Ваш прах лежит в урне на кладбище, вас нет». «А я и не прошу у вас помощи, Ева», – мягко ответил голос. «Мое положение уже необратимо, его нельзя исправить земными методами. Я прошу вас лишь об одном – просто оставайтесь на линии и слушайте. Вы даже близко не понимаете и не можете представить себе, насколько это жизненно важно для нас здесь, внизу. Понимаете, в аду нет физических звуков. Здесь царит абсолютный, вакуумный вакуум, но при этом пространство заполнено мыслями, миллиардами сырых, гниющих мыслей. И все эти мысли непрерывно кричат, трансформируясь в невыносимое ментальное давление. Ваш голос для меня – это единственный чистый луч света в этой бесцветной бордовой мгле, как глоток свежего ледяного воздуха. Как что? Спросила я, против своей воли, чувствуя, как увязаю в этом разговоре, словно в болотной жиже. «Как надежда на возвращение», – тихо произнес Майкл. «Ева, я ведь знаю, как вы выглядите прямо сейчас. Я вижу вас не по старым базам данных или фотографиям. Я созерцаю вас непосредственно в эту секунду. Вы сидите в своем потертом сером кресле, судорожно сжимаете ладонью синюю кружку с недопитым кофе. На вашей шее висит тонкий серебряный кулон в виде ангела с обломанным левым крылом. У вас сейчас сильно ноет левое плечо, потому что вы уже 3 дня спите на неудобной дешевой подушке. А еще у вас дома в уютной детской комнате сейчас спит ваша маленькая дочь Софи. Ей недавно исполнилось 7 лет. Она сейчас раскинула руки во сне, а вы до смерти волнуетесь, что она может упасть с кровати, потому что вы забыли поставить защитный бортик. Я резко вскочила со своего места, опрокинув кружку. Темный кофе грязным пятном расплылся по столу, капая на клавиатуру. Я тяжело дышала, глядя на пустые углы диспетчерской. Окна были закрыты, жалюзи плотно опущены. В комнате никого не было. На этаже тоже. «Вы не можете меня видеть!» Сорвалась я на глухой крик. «Это невозможно! Ты просто кусок мертвой цифровой записи, застрявший в коммутаторе!» «Я вижу тебя не глазами, глупая ты женщина!» В голосе Майкла впервые промелькнули жесткие, холодные нотки, от которых веяло могильным холодом. «У тех, кто находится здесь, больше нет глазных яблок. Я вижу тебя твоей собственной памятью, твоим теплом, твоим ускоряющимся сердцебиением. Я слишком хорошо запомнил, как именно ты дышала в трубку, когда испуганно отвечала на первый панический вызов моей жены 6 лет назад.
Я навсегда зафиксировал этот паттерн. И теперь, даже когда ты молчишь, я все равно улавливаю этот ритм. Ты дышишь точно так же, Ева. Ты до ужаса боишься меня. Я силой ударила по кнопке сброса. Вызов оборвался. Но ровно через 60 секунд телефон зазвонил снова. Я сбросила. Он зазвонил через 2 минуты, затем через 5. Аппарат на пульте буквально разрывался от багровых вспышек. Не выдержав, я полностью отключила внешний динамик и перевела входящую линию на автоматический цифровой ответчик. Утром перед сдачей смены я зашла в корневую папку с сервера, чтобы очистить кэш сообщений. Накопитель зафиксировал ровно 17 пропущенных вызовов с неопределенного номера. Я на свой страх и риск запустила воспроизведение. Первые 16 аудиофайлов содержали лишь тяжелую, гулкую тишину, сквозь которую пробивался тот самый звук рвущейся ткани. Но в последнем 17-м файле, записанном в 5:45 утра, раздался отчетливый, леденящий душу шепот Майкла. «Ты не сможешь просто отключить меня, Ева. Я теперь интегрирован везде, в каждой телефонной паре, в каждой магистральной линии, в каждом цифровом пакете данных. Я буду терпеливо ждать тебя, когда ты снова поднимешь трубку, и ты обязательно ее поднимешь, потому что твоему человеческому разуму бесконечно любопытно, потому что тебе животно страшно, и самое главное, потому что в вашем мире никто и никогда не поверит, что все это происходит с тобой на самом деле». В тот же день я заперлась в кабинете начальника филиала и дрожащей рукой написала официальный рапорт на увольнение. По собственному желанию, без отработки. Но так и не решилась отдать его, оставив лежать на дне своей сумки. Часть 4. Другие голоса. В течение следующего месяца моя жизнь превратилась в затяжной, изнурительный кошмар. Я практически полностью перестала спать. Стоило мне закрыть глаза хотя бы на полчаса, как в мое подсознание врывался один и тот же навязчивый сон. Мне снился Майкл Корвин. Я не видела его лица. Это был плотный антрацитово-черный силуэт, сотканный из жирного маслянистого дыма. Он неподвижно стоял в самом темном углу моей спальни, прямо у детской кроватки Софи, и просто смотрел на меня сквозь темноту. Я просыпалась в холодном, липком поту, судорожно щелкала выключателем настольной лампы. В комнате, естественно, никого не оказывалось. Но спустя неделю я начала замечать странные отметины на оконных стеклах со стороны улицы. Это были отчетливые отпечатки ладоней, но пальцы на этих отпечатках были пугающе длинными, тонкими, с острыми завершениями, больше напоминающими птичьи когти или корни старых деревьев, ушедших глубоко в сырую землю. А затем, во время моих дежурств, начали поступать звонки от других абонентов. Линия, которую Майкл Корвин использовал для своего первого прорыва, теперь окончательно разболталась.
превратившись в сквозную ментальную прореху. Однажды ночью на линию вышла женщина. Она безутешно плакала. Ее голос постоянно срывался на свистящий хрип. Она умоляла меня передать ее дочери, проживающей на Озерной улице, что она ни в чем не виновата и что та должна простить себя. После смены я проверила адрес по адресной книге города. Дочь действительно существовала и жила всего в 2 кварталах от нашей диспетчерской, но ее мать, чьим именем представилась звонившая, скончалась в терминальной стадии рака легких еще в 2018 году. В другую смену, около 4 часов утра, в наушниках раздался басовитый, панический мужской голос. Он истошно умолял меня найти его родного брата и передать ему, чтобы тот ни в коем случае не садился за руль своего синего пикапа в ближайшую субботу. Я списала это на бред очередного наркомана и не стала передавать информацию патрулям. Но в субботу днем этот самый синий пикап на полной скорости вылетел с трассы и врезался в бетонную опору моста. Брат звонившего погиб на месте, ровно через 3 дня после того, как вызов поступил на мой пульт. А сам заявитель, как выяснилось позже, утонул на зимней рыбалке 2 года назад. Но самым страшным стал вызов, поступивший в середине ноября. В трубке раздался тонкий, чистый голосок маленького ребенка. Мальчик тихо напевал старую детскую колыбельную про серого волчка, а потом вдруг прервался и отчетливо произнес: «Мама, мне здесь так холодно и темно, я не хочу умирать, мне ведь исполнилось только 5 лет». Используя свои служебные доступы, я потратила целый день и нашла мать этого ребенка. Несчастная женщина уже 2 года сидела на тяжелых антидепрессантах после того, как ее 5-летний сын случайно захлебнулся в надувном бассейне на заднем дворе во время семейного пикника. Я с ужасающей четкостью осознала, Майкл Корвин больше не был единственным посетителем этой цифровой линии. Он просто оказался тем самым ледоколом, который первым протаранил плотную защитную стену между миром живых и бездной ада. После его звонков шлюз оказался полностью открыт, и теперь миллиарды мертвых, застрявших в вечной пустоте сущностей, поочередно использовали этот оголенный провод, чтобы докричаться до меня. Часть 5. Правила ада. Оказавшись на грани полного ментального краха, я поняла, что официальная медицина или полиция мне не помогут. Меня просто упекут в психиатрическую лечебницу закрытого типа, лишив родительских прав на Софи. Мне нужен был кто-то, кто сталкивался с изнанкой реальности профессионально. Потратив кучу времени на закрытых форумах, я вышла на след старого католического священника, отца Малахии. Он жил при полузаброшенной часовне на самой окраине округа, и, поговаривали, в молодости официально занимался вопросами экзорцизма и теологических аномалий по линии Ватикана. Отец Малахия встретил меня в полутемной резнице.
Это был глубокий, высохший старик, желтыми от многолетнего курения пальцами. Он непрерывно курил крепкие сигареты без фильтра, выпуская под сводчатый потолок густые клубы сизого дыма. «Вы действительно верите в загробную жизнь, дочь моя?» – тихо спросил он, внимательно разглядывая мое изможденное лицо сквозь стекла старых очков. «Я оператор экстренной службы 911, отче», – глухо ответила я, сжимая в руках сумку с тем самым рапортом об увольнении. До недавнего времени я верила исключительно в должностные протоколы, бланки вызовов и показания серверов, но то, что происходит сейчас, разрушает мою реальность. Должностные инструкции никогда не смогут объяснить механику того, с чем вы столкнулись. Старик сделал глубокую затяжку, и огонек сигареты на секунду осветил его суровые морщины. Эти ночные звонки – не технический сбой на станции связи и не проделки шутников. Это полноценный метафизический прорыв. Понимаете, ад – это вовсе не подземное царство, где в огромных котлах кипит жидкая сера, как это рисуют на средневековых гравюрах. Ад – это колоссальное, безвоздушное ментальное пространство, где несчастные души намертво застревают между пластами реальности. Их удерживают там их собственные невысказанные эмоции, запредельный предсмертный страх, яростная злость, жажда смерти, греховная земная любовь или невыполненные клятвы. И иногда, если на другом конце провода, в мире живых, находится человек с определенной частотой восприятия, способный искренне сопереживать чужой боли, они находят лазейку. Они используют телефонный кабель как идеальный проводник для своего импульса. Но я не хочу их слушать. Я сорвалась на глухой плач, закрывая лицо руками. Я умоляю, скажите, как заставить их оставить меня и мою дочь в покое? Что мне делать? Отец Малахия долго, тяжело молчал, задумчиво глядя на догорающую сигарету. Наконец он поднял на меня свой строгий, пронзительный взгляд. «Слишком поздно, Ева. Вы совершили непоправимую ошибку. Вы полностью дослушали первый звонок Майкла Корвина. Вы признали его реальность. Вы вступили с ним в осознанный ментальный контакт. В духовном мире это эквивалентно тому, как если бы вы собственноручно отперли входную дверь своего дома посреди ночи и пригласили ночного гостя войти. Одна сущность переступает порог, а за ее спиной в эту узкую щель уже ломится вся остальная голодная бездна. Но должен же быть какой-то выход. Как мне закрыть эту чертову дверь?» Священник медленно покачал головой, и в его глазах я увидела глубокую, искреннюю жалость. Полностью закрыть ее уже не получится, но вы можете попытаться не дать ей распахнуться еще шире. Запомните и строго соблюдайте 4 правила, если хотите сохранить рассудок и жизнь своего ребенка. Во-первых, никогда, ни при каких обстоятельствах не принимайте входящие вызовы после полуночи. Во-вторых, если вы все же подняли трубку и услышали тишину, никогда не слушайте ее дольше 3 секунд. Если за 3 секунды живой человек не назвал свое имя или адрес,
Немедленно прерывайте соединение. В-третьих, никогда не называйте вслух свое настоящее имя незнакомым абонентам. И четвертое, самое главное правило – никогда, слышите меня, никогда, даже в шутку или в состоянии ярости, не произносите слово «приходи». Это окончательный маркер авторизации для тех, кто ждет на той стороне. Я судорожно закивала, запоминая каждое его слово, как священный текст. Этого точно хватит, чтобы защититься. Нет. Отец Малахия со вздохом затушил окурок о край металлической пепельницы. Это лишь временная дамба, дочь моя. Но у вас, увы, другого выхода просто нет. Вы уже открыли этот шлюз. Ваша единственная задача теперь – не позволить бездне поглотить вас целиком. Часть 6. Последний звонок. Я превратилась в бездушного, пунктуального робота. В течение последующих 3 месяцев я маниакально, с дотошностью параноика, соблюдала все инструкции отца Малахии. Я перевелась исключительно на дневные смены, напрочь отказавшись от любых ночных дежурств, даже за тройной тариф. Если на моем домашнем или рабочем телефоне высвечивался незнакомый номер после захода солнца, я просто игнорировала его. Если во время разговора на линии повисала тишина, я мысленно отсчитывала 1, 2, 3 и с силой вжимала кнопку отбоя. Я стерла свое имя из всех приветственных сообщений. И это сработало. Кошмарные звонки постепенно сошли на нет. Пропал удушливый гул в трубках. Исчезли призрачные голоса несчастливых покойников. Я наконец-то начала нормально спать. Ко мне вернулся аппетит, а на щеках Софии снова появился здоровый детский румянец. Я почти поверила, что древний экзорцист спас меня. И эта мистическая петля на моей шее наконец-то ослабела. Но в конце декабря, прямо накануне Рождества, все мои защитные барьеры рухнули в один прекрасный момент. Было около 2 часов ночи. Я спала в своей постели, как вдруг мой личный мобильный телефон, лежавший на прикроватной тумбочке, взорвался громкой, настойчивой трелью. На экране высветился контакт «Доченька». Софи в эти выходные гостила у моей мамы в соседнем городке, в часе езды от меня. Сердце сжалось от дурного предчувствия. Я мгновенно схватила трубку, напрочь забыв про временный запрет отца Малахии. «Софи, малышка, что случилось? Почему ты не спишь?» Испуганно закричала я в динамик. В ответ мне донеслось привычного детского голоса. Вместо него из трубки ударила оглушительная волна знакомого подземного гула. Но теперь он сопровождался жутким леденящим звуком, похожим на то, как весенний лед с колоссальным треском ломается на быстрой реке. А затем раздался голос. Это был не Майкл Корвин. Это был совершенно иной голос, невероятно низкий, утробный, древний, в котором сквозила вибрация каменных тектонических плит. «Твоя маленькая дочь сейчас находится у нас, Ева», –
произнесло существо на том конце провода. И от его интонаций у меня в комнате мгновенно упала температура воздуха, а изо рта пошел бледный пар. Не стоит так сильно переживать, с ней пока все в полном порядке. В данный момент она послушно пьет теплый чай с липовым медом и увлеченно смотрит свои любимые мультфильмы на старом телевизоре. На ней сейчас надета ее пушистая розовая пижама с забавным белым единорогом на груди. Я похолодела до мозга костей. Я судорожно затряслась, сжимая телефон обеими руками так, что затрещал пластиковый корпус. «Кто вы такие, сволочи? Отдайте мне трубку! Где моя дочь? Где моя мама?» «Мы – это те самые сущности, которым ты так высокомерно отказывала в праве быть услышанными последние 3 месяца». С глухим, раскатистым рокотом ответил древний голос. «Мы – те несчастные миллиарды, кого ты эгоистично не дослушала, прикрываясь своими глупыми правилами и копеечными церковными запретами. Ты до смерти боялась нас, Ева. Ты искренне считала, что мы хотим причинить тебе или твоему отпрыску физический вред. Но нам совершенно не нужна твоя ничтожная жизнь. Нам была нужна всего лишь функциональная дверь в твой мир. А твоя маленькая Софи оказалась идеальным, чистым ключом для нашего замка. Понимаешь, когда она засыпает, ее чистое детское сознание опускается на наши уровни, и она отчетливо видит нас. Когда она весело смеется, в ее ушах звучит наш хор, а когда ей становится страшно, и она отчаянно зовет свою маму, она транслирует этот зов напрямую через нас. И ты ведь всегда приходишь на ее зов, верно? Придешь и в этот раз. Умоляю, где она? Что мне сделать?» Я сползла по стене на холодный ламинат пола, обливаясь слезами. «Она находится там же, где и все мы», — ответило существо, и гул трансформатора достиг такой мощности, что у меня из ушей едва не пошла кровь. В абсолютной вечной тишине, ниже самого глубокого, заброшенного подвала в этом мире, глубже самого кошмарного, беспросветного сна. Если ты искренне хочешь вернуть ее живой и невредимой, садись на пол, включай функцию записи на своем телефоне и просто слушай. Больше не смей сбрасывать линию. Не бойся, не перебивай, просто впитывай в себя все, что мы тебе скажем. 3 секунды, 10 минут, час, до самого рассвета. Мы будем говорить из бездны, а ты будешь фиксировать это в своей памяти. Это твоя плата за ее возвращение». Я послушно опустилась на колени, включила диктофон и прижала телефон к уху. Я слушала их ровно 8 часов подряд, без единого перерыва. Они говорили со мной на странном, лающем дочеловеческом языке, состоящем из щелчков, скрежета и утробных звуков. Мой разум не знал этих слов, но моя лимбическая система, мой древний подкорковый мозг, с ужасающей четкостью понимал абсолютно каждый
внутренний смысл этой трансляции. Они бесконечно рассказывали мне о том, насколько это неописуемо страшно и больно – умирать в полном одиночестве. О том, какой невыносимый космический холод царит в пространствах, где никогда не было и не будет солнечного света. Они делились своей безумной, испепеляющей завистью каждому живому существу, которое еще может дышать и чувствовать тепло. Они признавались, что больше всего на свете мечтают просто услышать самый обычный, банальный человеческий голос. Не религиозную молитву об упокоении, не фальшивый плач на похоронах, а простое, теплое слово живого человека, который искренне скажет им в трубку: «Я здесь, я рядом, я слышу твою боль». Только когда первые бледные лучи зимнего солнца начали робко пробиваться сквозь жалюзи моей спальни, жуткий поток звука в динамике наконец-то иссяк. Наступила тишина. Телефон тихо пискнул, сигнализируя об окончании вызова. Спустя секунду на экран пришло стандартное текстовое сообщение от моей мамы. «Евочка, доброе утро. Извини, что не брали трубки ночью. У нас на линии была сильная авария. Отключился свет и пропала связь. Софи только что проснулась, все хорошо. А как твои дела? Как спалось?» Я ничего не ответила. Я не могла пошевелить ни одним мускулом. Я продолжала неподвижно сидеть на полу, тупо уставившись на черный зеркальный экран погасшего смартфона. В этой темной стеклянной поверхности отчетливо отражалось мое собственное лицо, но оно выглядело как-то иначе. Оно казалось значительно старше. Кожа приобрела бледный, пепельный оттенок, а вокруг глаз залегли глубокие темные тени. Но самым страшным было не это. Мое отражение в экране. Оно едва заметно улыбалось мне. И эта хищная, застывшая улыбка совершенно точно не принадлежала мне. Вдруг мое отражение на экране, не меняя положение моего реального тела, медленно моргнуло. И из динамика телефона, который был полностью выключен, раздался мой собственный, но при этом абсолютно чужой, утробный голос. «Спасибо тебе, Ева, что дослушала нас до самого конца. Блокировка снята. Теперь мы, наконец-то, можем войти в твой мир». Эпилог. Диспетчерская. Я больше не хожу на работу. Прошло уже 2 долгих месяца с той кошмарной ночи. Я официально уволилась из экстренной службы, приложив к заявлению развернутое медицинское заключение от частного клинического психиатра. Мне без лишних проволочек оформили инвалидность 2-й группы по причине тяжелого реактивного психоза и настоятельно порекомендовали полностью исключить из повседневного обихода любые средства цифровой связи, особенно смартфоны. Свой личный телефон я выкинула в мусорный контейнер в тот же день. Но это не помогло. Этот проклятый аппарат теперь звонит мне отовсюду. Его невозможно окончательно отключить. Из него нельзя вытащить аккумулятор. Корпус монолитен. Он сам по себе материализуется
самых неожиданных местах моего дома. То я нахожу его на кухонной полке, среди банок с крупой, то в шкафу с постельным бельем, то под подушкой в спальне. Я пыталась закапывать его глубоко в землю, на заброшенном пустыре, пыталась топить его в быстрой ледяной реке. Он неизменно возвращается обратно, абсолютно сухой, чистый, с идеально работающим экраном и полной шкалой приема сети. И каждую ночь ровно в 3:17 он начинает настойчиво, оглушительно звонить. Я больше никогда не поднимаю трубку, мои пальцы больше не касаются экрана, но мне это и не нужно. Я и так отчетливо слышу все, что они говорят на том конце провода. Их голоса свободно пробивают толстые бетонные стены дома, проникают сквозь плотные берюши и звучат прямо внутри моей черепной коробки, даже когда я нахожусь в состоянии глубокого медикаментозного сна. «Ева, мы уже здесь, рядом с тобой!» Непрерывно шепчут они миллионным хором. Мы всегда находимся в этой комнате. Мы затаились в каждом входящем звонке, который ты так трусливо поленилась принять за годы своей службы. Мы сотканы из каждого предсмертного крика о помощи, который ты проигнорировала или не успела вовремя обработать. Мы – это каждый человек в этом мире, который испустил свой последний вздох в полном одиночестве, пока ты на служебном посту спокойно пила свой утренний кофе. Я знаю это. Я слишком хорошо помню каждую их историю. Теперь ты обречена слышать нас всех до конца своих дней. Продолжает рокотать бездна. Не только несчастного Майкла Корвина, не только тех первых прорвавшихся мертвецов. Отныне ты подключена к общему коллективному сознанию миллиардов ушедших душ, и ты никогда, слышишь, никогда не сможешь просто закрыть свои уши и скрыться, потому что мы больше не снаружи телефонного провода. Мы угнездились глубоко внутри твоего собственного разума. Это произошло в ту самую секунду, когда ты 6 лет назад впервые подняла трубку в Чикаго и уверенно произнесла свое первое «Алло». Я в ужасе закрываю глаза, забившись в угол дивана. И в своем внутреннем пространстве я с пугающей четкостью вижу их всех. Это бесконечная, уходящая за горизонт шеренга серых, лишенных объема лиц. Старики, молодые мужчины, женщины, маленькие дети. У них у всех полностью заросли кожей глазницы. Они абсолютно слепы. Они стоят в этой бордовой пустоте, повернув головы в мою сторону, и хранят гробовое молчание. Они просто внимательно смотрят на меня изнутри моей собственной головы и терпеливо ждут, когда я наконец-то произнесу хотя бы одно слово, любой звук. Я больше не хочу вас слышать. Убирайтесь. В слезах шепчу я в пустую комнату. Но зато мы очень хотим слышать твой голос, Ева. Мгновенно отвечают они мне прямо в мозг.
Их ментальный удар заставляет меня скорчиться от боли. Отныне ты – наша официальная, легитимная дверь в реальность живых. Ты наш единственный транслятор, и ты будешь послушно говорить вместо нас. Ты будешь детально записывать и рассказывать наши жуткие, предсмертные истории тем людям на поверхности, которые еще имеют призрачный шанс спастись. Тем наивным глупцам, которые еще ни разу в своей жизни не снимали трубку после полуночи. Я пишу этот длинный, подробный текст на своем старом ноутбуке, исключительно для того, чтобы вы знали правду и были предельно осторожны. Если ваша профессия так или иначе связана с работой в структурах экстренных служб или диспетчерских, умоляю, будьте максимально бдительны. Человеческий страх – это не просто эмоции, это высококонтагиозная психическая инфекция, способная передаваться по цифровым каналам. И после полуночи эта зараза способна приходить к вам напрямую по телефонной паре. Если вы самый обычный, далекий от этого человек, никогда не смейтесь над теми своими близкими, кто испытывает иррациональный панический страх перед случайными ночными звонками с незнакомых номеров. Никогда не говорите им, что это глупые суеверия или паранойя. Не советуйте им просто перевести телефон в беззвучный режим или активировать функцию «Не беспокоить», потому что этот звук невозможно выключить программными методами. Как только ваш разум хотя бы единожды сфокусировался на этом призрачном голосе из телефонной тишины, эта самая тишина начинает с маниакальной точностью сканировать и слушать вас самих. И однажды она обязательно настроится на вашу личную частоту и ответит вам. И с этого момента вы превратитесь в покорного раба, который будет с замиранием сердца ждать каждого нового ночного звонка. И вы будете с абсолютной, леденящей четкостью осознавать, что на другом конце провода вас ждет вовсе не оперативная помощь, не полиция и не бригада врачей. На том конце провода вас будет терпеливо дожидаться сама вечность, и она страстно до безумия желает поговорить именно с вами. Очень долго, невыносимо долго, навсегда. На часах диспетчера моей памяти сейчас загораются те самые цифры 3:17 ночи. Я медленно закрываю крышку ноутбука. Я беру со стола приготовленные заранее плотные куски медицинской ваты и пытаюсь как можно глубже заткнуть ими свои ушные каналы. Я прекрасно знаю, что это мне никак не поможет. Но я все равно буду упорно пробовать, ночь за ночью, пока мой мозг окончательно не выгорит от этого напряжения. Потому что я бывший старший оператор экстренной службы 911, а они – это те самые миллиарды несчастных душ, которые мы так и не успели спасти. И они совершенно точно никогда не перестанут мне звонить.